Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Кому из нас в жизни не доводилось сталкиваться с ситуацией, когда буквально с детства мы мечтали о чем-то большом, строили планы, рисовали проекты, радовались и предвкушали будущие победы. Но как-то незаметно вдруг на пути появлялись другие обстоятельства. Подворачивались, пусть и не такие большие, но все же возможности. Мы хватались за этот подвернувшийся вариант, и наши мечты и планы отходили незаметно назад, исчезая в ворохе повседневных забот и ежеминутных задач. И проходило время, прежде чем мы понимали, что мечтали совершенно не о том, что имеем сейчас, но выходило так, как учили древнегреческие философы. Однажды оставленная и преданная мечта, идущая на мелкие уступки, изменяет весь ход нашей жизни и лишает радости дня. Эти слова всегда помнила знаменитая танцовщица Айседора Дункан, которой рукоплескали Париж и Нью-Йорк, Петербург и Лондон. Она прославилась своей необычной манерой босоногого танца в греческой тунике, в которой отображала все чувства и человеческие эмоции только благодаря движениям. Но ее блистательная карьера не началась в один день. Несмотря на то, что танцевала она с того времени, как помнила себя, признание пришло к ней через долгие годы испытаний и лишений. Айседора вспоминает, как еще ребенком, полуголодная, в холодном доме танцевала, пытаясь изобразить свой неповторимый танец, о котором мечтала. Денег у матери, которая воспитывала 3 детей одна, катастрофически не хватало ни на частных учителей, ни даже на пропитание. И Айседора с детства пыталась зарабатывать деньги своим танцем. В 14 лет она организовала свою первую школу для девочек. «Самое лучшее наследство, которое можно оставить ребенку, — писала она, — это способность на собственных ногах прокладывать себе путь». В 16 лет, уговорив мать и взяв на последние деньги билеты, она отправится в Чикаго на поиски признания своего танца. С самого утра до позднего вечера Айседора ходила по всевозможным театрам, знаменитым продюсерам и танцорам, пытаясь показать свой танец, но всюду встречала непонимание и отказ. Неделя проходила за неделей, деньги таяли, все, что можно было, заложено в ломбард. Последние деньги Айседора выручила за кружевной воротник со своего единственного платья. Чудный кусок ирландских кружев дал им возможность продлить комнату и купить ящик помидоров, которыми они с матерью питались всю неделю без соли и хлеба. Мать так ослабела, что даже не могла сидеть. Но Айседора по-прежнему ходила в поиске работы и признания своего танца. «Мне кажется, что переживания этого лета, — писала она, — были самыми тяжелыми в моей жизни. И каждый раз, когда я впоследствии появлялась в Чикаго, вид улиц вызывал во мне тошнотворное чувство голода». Ей предлагали танцевать, но в кабаре или на подмостках ресторанов, предлагая сменить греческую тунику на кричащие юбки и вместо босоногого танца перейти на высокие каблуки. Но она, несмотря ни на какие трудности, не разменивала своего видения танца на мелкие предложения, которые шли вразрез с ее мечтой. «Мне понадобились годы исканий, борьбы и тяжелого труда, чтобы научиться сделать один только жест», напишет позже она в своей книге. Спустя годы она все же покажет зрителям новый вид танца, который отражал эмоции и характер, рождением которого был язык души, а не импульсы тела. Она смогла это сделать лишь благодаря тому, что не сворачивала никогда с намеченного пути, не разменивая свою большую мечту на мелкие предложения. Айседора Дункан уверенно шла к своей цели. Заканчивая программу, мне хочется напомнить одно простое, но истинное правило, которое гласит: если у вас есть мечта, не сидите просто так. Поверьте, что вы сможете преуспеть, наберитесь мужества и переверните все камни на пути, но превратите мечту в реальность. И никогда не оставляйте свою мечту на половине пути. Когда-нибудь в поисках счастья вам придется за ней вернуться
и пройти заново. Удачи вам! Будьте счастливы сегодня и всегда!